чистом поле дожди косые. Эх, нищета, за душой ни копья. Я не знал, где я, где Россия, и куда же я без нее. Только время знобит, колотит, кто за всех, если дух за двух. В третьей роте бескрайней плоти безымянный поет петух. Не умею ковать железо я, ох, да носуль мне черный дым. На второй мировой поэзии призван годным и рядовым. В чистом поле дожди косые, да нет ни пропасти, ни коня. Я не знал, как любить Россию, а куда ж она без меня? И можно песенку прожить иначе, можно ниточку оборвать, только вырастет новый мальчик за меня, гада, воевать. Так слушай, как же нам всем не стыдно? Эй, аб, спасите наши души, знаешь, стыдно, когда не видно, что услышал все, что слушал. Мне очень стыдно, когда не видно, что услышал все, что слушал. Стань живым, доживешь до смерти, гляди в омут и верь судьбе, как записка в пустом конверте, адресованной сам себе. Там, где ночь разотрет тревога, там, где станет невмоготу, вот туда тебе и дорога. Наверстаешь свою версту в черных пятнах родимой злости, грех обиженным дуракам. А деньги что ж? Это те же гвозди и так же тянутся к нашим рукам. Но я разгадан своей тетрадкой, топором меня в рот рубить. Эх, вот так вот прижмет рогаткой. И любить, или не любить. А тех, кто знает, жалеть не надо. А кровь она, ох, красна на миру. Пожалейте сестру, как брата. Я прошу вас, а то помру. А с любовью? Да Бог с ней, с милой, потому как виновен я. А помяни, скули, помилуй, плачь по всем, плачь, аллилуйя. На фронтах мировой поэзии люди честные, все святы. Я не знал, где искать Россию, а Россия есть Рос и ты. И я готов на любую дыбу. Подними меня, милая, ох, я за все говорю спасибо. Ох, спаси меня, спаси Бог. В чистом поле дожди косые, да мне не нужна ни щита, ни копья. Я увидел тебя, Россия, а теперь посмотри, где я.